Ну и вот финал дня. Немного работы идет. Даже сварят что-то. У нас мебель собирается. Вон Евгений сварит. Вот Евгений пытается залезть наверх, чтобы отбить ту штукатурку, которая должна отбиваться. И что он делает? Шпаклеет? Держится хорошо. Ну, как бы без того, что тебе плохо держит. Ну и завершение получается, вот застелили газон, сделали столики, можно сесть на эти столики, вот, потянуться, и вот так это получается. Федя палит Ты правильно делаешь.